Логинс. Да, проток Смотрите. Логинс. Все. Вот, этот дом, где я веду дверь. Вот, смотрите. Вон там. Кстати, ребят, не знаю, видно вам? Нет, пойдем. Ой. Вон, пацаны, вон там, короче, дверь выбита. Вот там. Все, мы тут проходим. Кипитер. Я. И вот. Вот тут, короче, много колючек. Вон. Вот просто вся трава, вот колючки. И вон. Ай, блин! Ай-яй-яй! Ноги поцарапал, пацаны. Смотрите, костюм. О, нихера себе вот штуки. Вот тут О, велик Пашки! Пашкин велик. Так, вот дверь выбитая, вот она. Тут и закрыто. Вон, видите, там. Вот, тут все вот как. Давайте. Вот я перелезаю. Посмотрите, забор. Тот ветер. Забор просто. Это еще не конец, пацаны. Мы еще на ту крышу залезем. Да. Вон там. Это просто полный Даже трэш. много раз было. Потому что мы туда не пойдем, если... Это, кстати, экстремалы. Смотри. Он пошел. Пирожок такой тут. О, давайте тут пропаркурим. Вот тут. Ой, чуть не грохнул. Чундра, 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 чундра. Все не слишком жирные. Вот и там. Тут пауки лазят. Где? Вон там паук. Смотрим, потому что вы смотрите какое-то говно. Ой. Стой. Чундра, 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 чундра. Ребят, привет. Это продолжение этого видео экстремалов. Это конец. Я ничего не отключил камеру, смотри. Ну, мы тут сейчас продолжаем паркурить. Смотри. Вы найдете разломанный забор. Угу. Дверь. Посмотрите, вон там, Дом. как он разобьет дверь. Да? Посмотрите, сколько сейчас. Охеренно вообще. Посмотрите вообще почти все. Смотрите видео моего канала, где... И моего тоже, у меня там тоже есть, да, И Сань? про канал про Тука. Это капец. Ну, сейчас мы тут отдыхаем, мы тут паркуем пока что. Здорово, пап!
Пошли, короче, туда. Такой идем. А? Все баланс переполнены. У тебя? Да. М. Вот А у меня еще нет. У меня 5 еще минут. идет. Реально жизнь сыграть. Давай, короче, Нормально. мы пойдем. Ладно. Короче, всем пока. Я, короче, сегодня вызову вторую часть, скоро будет. Ладно, всем пока.